Цыпленок. Корней Чуковский. Жил на свете цыпленок. Он был маленький. Вот такой. Но он думал, что он очень большой. И важно задирал голову. Вот так. И была у него мама. Мама его очень любила. Мама была вот такая. Мама кормила его червяками. И были эти червячки вот такие. Как-то раз налетел на маму черный кот и погнал ее прочь со двора. И был черный кот вот такой. Цыпленок остался у забора один. Вдруг он видит, взлетел на забор красивый большой петух, вытянул шею вот так и во все горло закричал: «Ку-ка-ре-ку!» И важно посмотрел по сторонам. Я ли не удалец, я ли не молодец? Цыпленку это очень понравилось. Он тоже вытянул шею вот так. И что было силы, запищал: «Пи-пи-пи-пи-пи! Я тоже удалец, я тоже молодец!» Но споткнулся и шлепнулся в лужу. Вот так. В луже сидела лягушка. Она увидела его и засмеялась. «Ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Далеко тебе до петуха!» А была лягушка вот такая. Тут к цыпленку подбежала мама. Она пожалела и приласкала его. Вот так.